Резкое предложение. Зеленский обратился к США и России. Чего хочет от Путина? Решение после обвинений в атаке на Валдай. Режим закрытого неба, сотни целей в небе, блэкаут в Подмосковье. Госдума обращается к военным, призыв к удару. Путин срочно подписал указ. Москва экстренно отправляет резервы, а в Украине объявлена эвакуация населения. Масштабные чистки в армии, отставка и арест военных. Министры заявляют о шоке и провале со стороны командования. Одна из причин – разврат. Взрывы на границе с Россией и Беларусью, масштабный удар по логистике. В НАТО заявляют о подготовке к наступлению. Кого и откуда? Специальная операция в Германии. Силовики подняты по тревоге. Немцы вышли на протест. Такого в стране еще не было. Преступление века. Русским не рады. Те зовут Путина на помощь. Громкий скандал в Казахстане из-за миграции россиян, а также языковой скандал в Кыргызстане. Кого попросили не говорить на русском. Об этом и не только. Досмотрите. Друзья, всем привет! Это «Время Прядко». Коротко, четко и по делу о том, о чем говорят в мире. Нужна ваша поддержка. Прямо сейчас нажмите, пожалуйста, лайк, поделитесь этим видео на своих страницах в соцсетях, а я начинаю. Грузия закрывает границы для россиян. В страну не пускают граждан России с определенными местами рождения, пишет телеграм-канал «Крыша Турдома». Отказывают тем, у кого в паспорте указаны неподконтрольные Украине Крым и части Луганской и Донецкой областей. То есть фактически украинцам, которые стали гражданами России после начала войны. Известно, что на грузинской границе развернули как минимум 6 человек с такими паспортами. Эту информацию подтвердила дипмиссия России в Грузии, рекомендовав соотечественникам тщательно взвешивать риски таких поездок. Тем временем в Госдуме РФ разворот своих граждан считают провокацией с целью подпортить отношения Грузии с Россией. Зампред Комитета Госдумы по делам СНГ Водолацкий заявил, что нужно выяснить, кто в Грузии дал команду не пускать людей с российским паспортом через грузинскую границу. Официальных заявлений от Тбилиси пока не было, но в МВД Грузии заявляют о рекордном количестве иностранцев, которые были выдворены из страны в 2025 году за нарушение миграционного законодательства. Грузия депортировала более 1300 человек. В этом списке граждане Турции, Индии, Китая, России, Казахстана и многих других стран. Всем депортированным запрещен повторный въезд на территорию страны. Число выдворений существенно превышает совокупные показатели последних 5 лет. Для сравнения, за весь 2024 год из Грузии выслали всего 363 иностранных гражданина. Взрывы на границе с Россией и Беларусью, масштабный удар по логистике. Литва готова к тому, чтобы мосты взлетели на воздух. Вильнюс минирует мосты на кордоне с 2 соседними странами. Работы уже ведутся, взрывчатку готовы подвести. Издание ЛРТ попросило литовское Минобороны прокомментировать странные работы. Там заявили, это часть мер по укреплению обороны Литвы. В случае реальной военной угрозы мосты по щелчку пальца будут разрушены, чтобы остановить продвижение сил противника, уверяют в Вильнюсе. В вооруженных силах также заявили, что уже создали несколько десятков площадок у границы для хранения противотанковых и других заграждений. Кроме того, ведутся работы по высадке деревьев для защиты на ключевых дорогах, а также по углублению мелиоративных каналов, которые должны выполнять функцию траншей и дополнительных противотанковых барьеров. Военные сообщили ЛРТ, что эти работы проводятся в рамках подготовки Балтийской линии обороны вдоль границ с Россией и Беларусью. В соответствии с планом мосты оснащаются инженерными конструкциями для крепления взрывчатых материалов. Масштабные чистки в армии, отставка и арест. Министр обороны заявляет о шоке. Он потрясен действиями десантников. В войске правый экстремизм, насилие, запрещенные вещества и гитлеровские приветствия. Немецкая армия в центре скандала. После вскрытых фактов в элитном десантном полку министр обороны Германии Борис Писториус фактически обвинил военное руководство в провале. Под следствием 55 солдат, 19 уже увольняют. Расследуется более 200 эпизодов. Речь идет также об унижениях женщин, домогательствах и наци-вечеринках. Прокуратура ведет уголовные дела. Писториус назвал происходящее шоком и дал понять, такое не могло длиться без попустительства командиров. Нарушения, по его словам, не были вовремя распознаны и жестко пресечены, и это недопустимо. В Бундесвере запускают экстренный план действий. Расследование продолжается. Должно быть ясно, что экстремизм, сексуальное неподобающее поведение и употребление запрещенных веществ не имеют места в Бундесвере. Не менее важно, чтобы не было страха сообщать об инцидентах или даже ложной солидарности с теми, кто перешел все границы. В любое время должно быть гарантировано защищенное пространство, в котором пострадавшие чувствовали бы себя в безопасности, сообщая о таких инцидентах. Режим закрытого неба и более сотни целей в российском небе. Москва заявляет о новом украинском ударе по регионам РФ после первых сообщений
В Подмосковье блэкаут. Более 100 тысяч жителей остались без света. При этом в Москве продолжают говорить об атаке на резиденцию Путина, которую Киев отрицает и называет фейковой. При этом Кремль засекретил местонахождение Путина. Об этом пишет Moscow Times. Песков заявляет: все ради безопасности. Что касается местонахождения президента, то в нынешних условиях эта тема не подлежит какому-либо публичному обсуждению. Россия благодарна тем, кто осудил Украину. Речь о ряде стран, и это не только Узбекистан, Казахстан, но еще и ОАЭ, Пакистан и Индия. Лавров буквально дважды за сутки произносит слова о смене власти в Украине. РФ заявляет, война закончится, если Зеленский уйдет. Уверен, что российская сущность киевского режима и цинизм опекающих его внешних спонсоров хорошо видны добропорядочным членам мирового сообщества, которые не могут не понимать, что без прекращения всей этой преступной политики невозможен успех переговоров о достижении надежного долгосрочного урегулирования украинского кризиса. Госдума РФ при этом обратилась к военным: задача простить, нельзя ударить. Для него военные действия – единственный шанс остаться во власти и получать финансовую поддержку Евросоюза. Преследуя эти цели, Зеленский совершил атаку на резиденцию нашего президента. Депутаты Государственной Думы считают, ответ должен быть жестким. Украина отвечает Кремлю: заявления о покушении безосновательны, за сутки от России никаких доказательств, ни одного обломка. В украинском МИДе заявляют о разочаровании теми, кто осудил и поверил Москве. Украинский министр Сибига говорит: ни Индия, ни Пакистан, ни ОАЭ в свое время не осудили Россию за удар по Кабмину. Россия имеет длительную историю ложных утверждений. Это ее фирменная тактика. Так, Россия заявляла, что не будет нападать на Украину в начале 2022 года. Она также нередко обвиняет других в том, что сама планирует сделать. Ее заявления никогда не следует принимать за чистую монету. В Украине считают, что атаку выдумали после успешных переговоров между Киевом и Вашингтоном, чтобы в дальнейшем сорвать все договоренности. Теперь дело за иностранными разведками, в частности США, которая сможет проверить, а был ли удар, говорят в Украине, и называют Лаврова треплом. Если вы все еще обращаете внимание на слова Лаврова, учитывайте то, что он уже не просто лжец. Лжец знает правду и пытается ее скрыть. Трепло не думает о правде. Его интересует лишь эффект от собственных слов, каким бы он ни был. И почему вчера был вывален очередной груз лавровского словесного мусора, более чем очевидно. На Банковой при этом уверяют, с американской стороной вновь состоялся диалог, Зеленский обратился к США и России. Путина зовет на переговоры. И мы поднимали вопрос о встрече с русскими. Я сказал, и сейчас снова это подтверждаю, я сказал президенту Трампу, европейским лидерам, я готов к любому формату встречи с Путиным. Я не боюсь никакого формата нашей встречи. Главное, чтобы русские не боялись. Заявление о завершении войны, она может скоро закончиться. Обнадеживающий прогноз принадлежит Туску, премьеру Польши. После переговоров с европейцами и американцами он утверждает, ключевым результатом последних дней стала американская декларация о гарантиях безопасности. Трамп внезапно готов отправить американских военных в Украину. Киев подтвердил, что такой вариант обсуждался. Речь идет о заявлении США о готовности участвовать в гарантиях безопасности для Украины после заключения мира, включая присутствие американских войск, например, на границе или на линии соприкосновения между Украиной и Россией. Подобные достаточно однозначные заявления прозвучали впервые. Посмотрим, насколько последовательны будут наши партнеры по ту сторону Атлантики, но это дает надежду на успешное завершение переговоров. Экстренный указ Путина, который уже вступил в силу. Москва срочно отправляет резервы. Объявлено проведение спецсборов резервистов. Речь о россиянах, которые находятся в мобилизационном резерве вооруженных сил РФ. В документе сказано, что они будут привлекаться, далее цитата, для обеспечения защиты критически важных объектов и объектов жизнеобеспечения. Путин поручил правительству составить список критических объектов России, а Минобороны – перечень воинских частей для проведения спецсборов. Первый зампред Комитета Госдумы по обороне Журавлев заявил, численность резерва российской армии порядка 2 миллионов человек. По словам Журавлева, ранее они подписывали контракт с Минобороны и получали за это денежное довольствие. Сейчас же им придется отрабатывать свои обязательства перед государством. В Украине объявлена срочная эвакуация населения. В Черниговской области, которая граничит с Россией, вывозят людей. Отказаться нельзя. Это решение было принято на Совете обороны региона, сообщил начальник Черниговской облгосадминистрации Чаус. По его словам, рядом с российской границей до сих пор живут 300 жителей Черниговщины. Люди должны выехать из опасной зоны в течение ближайших 30 дней, заявляют украинские власти. Жители 14 населенных пунктов проинформируют о местах сбора. Все необходимые службы включены в процесс. Есть специальные эвакуационные маршруты, есть транспорт. Расселение эвакуированных – обязательное условие.
гарантированные места для временного проживания. Еще один регион объявляет об эвакуации в Синельниковском районе Днепропетровской области, где сейчас ведутся активные боевые действия. Отмечу, этот район соприкасается с Донецкой областью. В течение месяца жители 45 сел и поселка Покровское должны выехать из опасного района, говорится в публикации местных властей. После окончания сроков эвакуации в ряде населенных пунктов будет прекращено предоставление медицинских, социальных и админ-услуг. Также власти не исключают, что в прифронтовых селах могут отключить газ, электричество и другие коммунальные услуги. Специальная операция силовиков. Все силы подняты по тревоге. Германия на первых полосах зарубежных газет. В стране один из крупнейших банковских налетов в истории. В Гельзенкирхене неизвестные пробурили стену хранилища банка Шпаркассе и вскрыли около 3200 сейфовых ячеек. Следователи оценивают добычу преступников в 30 миллионов евро. Пострадали более 2500 клиентов. Взлом обнаружили случайно после срабатывания пожарной сигнализации. Есть первые зацепки. Свидетели и камеры зафиксировали нескольких мужчин с большими сумками на паркинге рядом с банком. Записи показывают, как черный Audi с людьми в масках внутри покидает паркинг ранним утром. Номера автомобиля были украдены в Ганновере. У филиала напряжение, клиенты массово пришли к банку и требуют ответов. Следствие считает, что преступники проникли через паркинг, прошли в архив и с помощью специального бурового оборудования пробили 45-сантиметровую железобетонную стену. Эксперты оценивают время работы до 4 часов и участие 2-3 человек. Это угнетает. Крайне подозрительно, что ничего не сработало. Ни камера, ни датчик движения. Вообще ничего. Все было отключено. Сегодня вы идете в супермаркет купить стейк. Он пронумерован. Вы не можете просто выйти с ним. Сначала нужно его отсканировать. А здесь у нас банк, который должен быть самым безопасным местом. И ничего. Китай открыл огонь. Главные порты Тайваня окружены. Напряжение между Пекином и островом Тайвань растет. Во вторник, 30 декабря, на второй день самых масштабных за последнее время учений, военные Китая провели ракетные стрельбы вблизи острова, сосредоточив там десятки боевых самолетов и кораблей. Журналисты France Press, находившиеся на китайском острове Пинтан, наблюдали запуск по меньшей мере 10 ракет. Китайские госсми опубликовали кадры, как заявляется, демонстрирующие технологическое и военное превосходство Пекина, а также его способность при необходимости взять Тайвань силой. На время учений Пекин рекомендовал авиакомпаниям обходить зону стрельб. В Тайване маневры Китая назвали запугиванием военной силой и явной провокацией против региональной безопасности и международного порядка. При этом президент Тайваня Лай Цзиньде заявил, что Тайбэй не намерен своими действиями усиливать напряженность в регионе. В ЕС считают, что учения подобного размаха, да еще и по такому сценарию, это угроза международной стабильности. Россиянам не рады, те зовут Путина на помощь. Громкий скандал в Казахстане. Гражданина страны осудили за словесное оскорбление россиянина. Видео скандальной перепалки между двумя водителями, гражданином России и гражданином Казахстана, широко обсуждаются сейчас в интернете. Скандал вспыхнул в пробке на одной из дорог Алматы. Водитель-казах открыл окно машины и спросил у водителя соседнего авто, не из России ли он, бежал ли он от войны или дезертир. Россиянин ответил «нет». Житель Казахстана уже после задал вопрос, зачем россияне едут в республику. Далее цитата: «Казахстан – убежище, что ли?» Россиянин заявил, что ему неинтересно с таким разговаривать, и, судя по всему, позже написал заявление в полицию. В департаменте полиции Алматы сообщили, что местный водитель спровоцировал конфликт и допустил оскорбительные высказывания в адрес иностранного туриста. Материалы дела были направлены в суд, который назначил задержанному административный арест на 5 суток за мелкое хулиганство. Ну а что вы так разговариваете? Ну я не интересен. Казахи нас не знают, да? Леша. Слушай, мне не интересно с таким разговаривать. И языковой скандал в Кыргызстане. На совещании по строительству автодорог в Иссык-Кульской области генерал публично отчитал представителя китайской компании за незнание кыргызского языка. Инцидент случился, когда председатель Госкомитета по нацбезопасности Кыргызстана Камчибек Ташиев поинтересовался, кто ведет работы на одной из трасс. Выяснилось, что это китайская компания China Road. «С вами по-кыргызски говорить?» — уточнил Ташиев у сотрудника China Road. Тот ответил по-русски. Далее предлагаю посмотреть фрагмент. China Road уже сколько лет работает в Кыргызстане? А? Сколько? 20 лет работаете. И что, по-кыргызски, что ли, не умеете разговаривать? Научитесь.
И напоследок о большом событии для одного маленького итальянского населенного пункта. В деревне впервые за 30 лет родился ребенок. Для Пальяра дей Марси это настоящий праздник, пишет Guardian. Уже много лет в этой старинной деревеньке кошек значительно больше, чем людей. Благодаря девочке, которая родилась 9 месяцев назад, население Пальяра дей Марси увеличилось до 20 человек. Малышку зовут Лара, и теперь она, без преувеличения, главная местная знаменитость, рассказывает автор материала. На девочку приезжают посмотреть туристы. После рождения этой Лары ее родителям выплатили разовую помощь от государства в размере 1000 евро. Также семья ежемесячно получает пособие на ребенка, около 370 евро. Демографический кризис в Пальяра дей Марси наглядно отражает общенациональную картину, пишет издание. Рождаемость снизилась по всей Италии. Среди причин кризиса – отсутствие работы в отдаленных регионах страны и миграция молодежи. Кроме того, многие жители Италии предпочитают вообще не иметь детей. Итак, друзья, на этом все. Спасибо за просмотр. Хорошего дня, хорошего вам вечера. Не забудьте поддержать мою работу лайком, подпиской и комментарием. До встречи уже в новом году. Всего самого лучшего.